Мужик на мотоцикле катается, жена снег чистит, да. Как положено. Ну вот сегодня первый выезд в 17 году, для меня по крайней мере. Мороз небольшой, где-то минус один, но глазоньки слезятся без очков. Зацеп хороший, шипы, не знаю, наверное, не нужны пока. По крайней мере, по такой поверхности. Как говорится, вот не будем сильно, надо привыкнуть. Мотоцикл не ездили давно. Новый год прошел, кстати, всех поздравляю с праздником. Все сидели долго за столами. Можно потихонечку из тяжки вылезать. Сейчас еще ребята к нам на Орлике присоединятся, пару человек, так что будет весело, надеюсь. Зато время не угнаться, блин. Саша ужарил с охотки. Но все равно мотает довольно-таки сильно. Тут не глубоко. Дадут ли что-нибудь шипы? Ну что ж, неплохо. Попробую я теперь. Блин. Вот так вот. Молодцы. Хорошо, что танцы, блядь. Да, да. Так как ты уйдешь тут, бесполезно. Взял хоть, блядь. Ну, конечно, камера работала, надеюсь. Тут укатано хорошо. Так что скользко, пипец. Сейчас постоит, заведется сами. Блять, аккумулятор пиздец. Надо под зарядку его поставить. Поехали. Я его каждый раз прикуриваю от машины. Его надо полностью зарядить, он
сам на мотоцикла полностью не заведется. У сынка была такая хуйня, и у меня была. Вам с праздничком вас. О, мужик на мотоцикле катается, жена снег чистит, да. Как положено. Ладно, удачи вам. Спасибо. Надо литье заснять, вот какое получилось. Традиция у нас такая, ничего не поделаешь. Здорово. Привет, парни, с Новым годом. Здорово, задержались вы? Нормально все. Чуть-чуть. Что, все, приехали? Вот ты, Санек. Thank you.
это обычно. Литье супер. Легкое и прочное. Куда ты тут свалился, бля? Оделась? Ага, порезай. Да, я, блядь, еле-еле, чуть я туда не улетел, блядь. На второй!